хозяев быстро уже в начале встречи выйти вперед. Исполнять будет Амир Бажев. Фактически и не оставил шансов голкиперу Торпедо, который, вероятно, рассчитывал, что удар будет по центру. В любом случае, Довнер решил прыгать недалеко, но от себя вправо, а Бажев пробил от него влево. Вправо уже, соответственно, для себя. Так что 1-0. Пара моментов, которые удалось создать хозяевам, достаточно быстро развивая атаки в 2-3 передачи, привели к тому,